Друзья, еще раз всем привет! Вот мы находимся на реке Чусовая. Это река моей молодости, моего походного начала. Многое, конечно, изменилось с того времени на этой славной Уральской реке. К примеру, вот иду я сейчас по мосту. Это так называемый Аннушкин мост. Когда мы еще ходили сюда в походы, поначалу, еще в 5 классе, в далекие 90-е, не было, конечно, никаких мостов, просто была речка. И несколько лет тому назад, в 2010 году, если я не ошибаюсь, сделали. И получается, этот мост, его одним паводком снесло, тогда помню. Сейчас его, конечно, подняли повыше. И сейчас смотрим на эту речку, как она обмелела. Все заросло тиной. 2 года у нас уже непонятные погоды.